Знаете, как часто люди, они задают вопрос. Бог, он такой, наверное, плохой, потому что зачем он посадил это дерево? Люди, они себя так ведут очень часто. Они на все претендуют, только ни за что не хотят отвечать. То же самое, как и в раю получилось. А что Бог виноват? А Бог-то при чем здесь? Есть закон, и, например, до какого-то возраста в каждой стране закону не действует на детей, да? То же самое происходило и в раю. Адам вырос, и более того, на него была возложена ответственность. У него семья, жена... И Бог ему доверил господство над всей землей. Все подчиняется тебе. Вот это доверие, вот это любого Бога. Он говорит, только вот это не делай. Представьте, что было бы в этой вселенной. Адам, он не прошел элементарного теста, потому что точно так же существовали законы. Я поняла кое-что. Адам был террористом. Он мог бы взорвать весь рай. Практически он это и сделал. И поэтому он был наказан. Все хорошо, что его в заключение не отправили туда же, в бездну. Эту. Разрушился. Эта все. деточка, она могла просто стать Дьявол номер два или еще похлеще дьявола?